Здравствуйте, друзья! В сегодняшнем нашем обзоре печь Bilbao Uni в черном исполнении цвета от компании Torma. Печь очень эффектно смотрится, сделана дорого и красиво. Характеристики печи у нас следующие. Ширина 795 мм, глубина 530 мм, высота 878 мм. Весит печь Bilbao Uni 140 кг, номинальная мощность 7 кВт, максимально 11. Диаметр дымового патрубка у нас 150 мм. И эта печь способна отопить помещение порядка 220 кубических метров. Ножка печи на тыльной стороне имеет специальную область, через которую воздух попадает в печь как на первичное, так и вторичное горение. Данные воздушные потоки регулируются через контроллер, установленный спереди отопительного прибора. Кроме ножки, вы можете заказать печь, которая будет установлена на банкетке или на квадратном таком основании. И дизайн, конечно, станет более классическим, но все же, я уверен, найдутся те люди, которым именно это будет подходить. Также снизу у нас есть возможность подведения воздуха извне при помощи специального отверстия с патрубком. Сверху печи мы видим съемную стальную пластину, которая обладает солидной толщиной и, кстати говоря, весом. Печь Bilbao оснащена конвекционными кожухами с трех сторон. Ручка дверцы удобная, имеет специальную полую конструкцию для того, чтобы воздух, проходящий через нее, мог немного охлаждать эту самую ручку. Открывая дверь печи, мы с вами сразу же видим ограничитель для дров, который, кстати говоря, является съемным элементом. Чуть ниже у нас зольник плоский, выдвижной. Вот. И уже в самом очаге у нас две колосниковые решетки. Вот так вот они выглядят. Внутри очаг печи обложен вермикулитной футировкой, что не только позволяет защитить печь от перегрева, но и увеличивать температуру в самом очаге. На задней стенке в вермикулитной пластине мы видим перфорацию. Через нее в топку также попадает воздух, но это происходит принудительно и нами никак не контролируется. Вместимость топки большая, в нее помещаются с огромным запасом дрова 40 сантиметровой длины. Выход дымовых газов у нас происходит по более, скажем так, сложной траектории, так как у нас в печи установлен двухуровневый каминный зуб, шамотный и стальной.